Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот. Задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике. А за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле. Львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, а жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий усатый таракан, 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 тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вас мигом проглочу. Проглочу, проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха все дрожа, так и села на ежа. Только раки, забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят. И кричат великану усатому, и кричат, и кричат, и кричат. Не кричи и не рычи, мы сами усачи, можем мы и сами шевелить усами и назад, еще дальше попятились. И сказал гиппопотам, крокодилам и китам: боится и с чудовищем сразиться, я тому богатырю двух лягушек подарю и еловую шишку пожалую. Дальше. Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселой гурьбой звери кинулись в бой. Но увидев усача, ай-яй-яй, завели дали стрекача, ай-яй-яй, по полям, по лесам разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гиппопотам: что за стыд и что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги. И врага на рога поднимите-ка. Но быки и носороги отвечают: мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже недешевы. И сидят, и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. Вот и стал таракан победителем, и лесов, и полей повелителем. Покорились звери усатому, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золоченое брюхо поглаживает. Принесите ко мне звери ваших дедушек, я сегодня их за ужином скушаю.
Бедные, бедные звери воют, рыдают, ревут. В каждой берлоге и в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка? Медвежонка, волчонка, слоненка. Чтоб ненасытное чучело бедную крошку замучило. Плачут они, убиваются, с малышами навек прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру. Увидала усача, закричала сгоряча: «Разве это великан? Это просто таракан! Таракан, таракан, таракашечка! Жидконогая козявочка, букашечка! И не стыдно вам, не обидно вам? Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились. Испугались бегемоты, зашептали: что ты, что ты? Уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо!» Только вдруг из-за кусточка, из-за синего листочка, из далеких, из полей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик, чики-рики, чик-чирики. Взял и клюнул таракана. Вот и нету великана. По делам великану досталось, и усов от него не осталось. То-то рада, то-то рада, вся звериная семья прославляют, поздравляют удалого воробья. Ослы ему славу по нотам поют, козлы бородою дорогу метут. Бараны, бараны стучат в барабаны, сычи, трубачи трубят. Грачи, скаланчи кричат, летучие мыши на крыше платочками машут и пляшут, пляшут все вокруг. Пасманиха щеголяет.